свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. И кота. Пеппа, Джордж, мама и папа завтракают. Сегодня чудный солнечный день, и Пеппа с Джорджем не терпится пойти играть на улицу. Мама, можно нам пойти на улицу? Пойдете гулять, когда позавтракаете. Джордж, ты ешь слишком быстро. Джордж слишком быстро выпил сок, и теперь у него икота. Теперь нам можно на улицу? Когда Джордж закончит икать. У Джорджа уже все прошло. Правда ведь, Джордж? Ну ладно, идите гулять. Только приглядывай за Джорджем. Пеппа и Джордж любят играть в саду. Джордж, я брошу тебе мячик, а ты должен его поймать. Джордж, ну хватит икать. Джордж, теперь ты бросай мяч, а я буду ловить. Джордж! Ой-ой-ой, икота испортила всю игру. Джордж, я знаю, как лечить икоту. Делай то, что я скажу. Почеши макушку и потри живот. Так, вот икота и прошла. Кажется, средство Пеппы не подействовало. Джордж, ты все сделал не так. Я знаю другой способ лечить икоту. Вначале подпрыгни на одной ножке 3 раза. Теперь помаши руками и покажи мне свой язык. А теперь закрой глаза и быстро повернись 3 раза. Похоже, этот способ тоже не действует. Джордж все еще икает. Я знаю, чтобы вылечить икоту, нужно чего-нибудь испугаться. Джордж, я тебя напугаю, но ты не бойся. Это только игра, чтобы ты больше не икал. Запомни, это только понарошку. Пеппа, ты не должна так пугать Джорджа. Он же маленький. Прости, мама, я просто хотела вылечить его икоту. Джордж больше не икает. А вот и папа свин. Он несет 2 стакана сока. Джордж, если ты будешь торопиться, то опять начнешь икать. Я не такая маленькая. Мне можно пить сок быстро. Переведено и озвучено компанией New Media в 2011 году.